Привет. Все, конечно, уже знают, что произошло в Лондоне, но скажите мне, пожалуйста, кого из вас удивила личность нападавшего? Вот личность того, кто хотел убить как можно больше людей. Кого-то удивило? А я наперед знал, как он будет выглядеть. Я прекрасно знал, что я увижу эту бороду. У меня тоже борода, но я по-европейски выгляжу. Я отлично знал, как он будет выглядеть, что он будет выглядеть немножко не по-европейски, по-нью-европейски. И я отлично знаю, что будет потом. Ничего. Ничего не будет, потому что то там с топорами нападают, пытаются задавить как можно больше, пристрелить как можно больше. Но при этом все делают вид, что это все как бы не связано. Нет, это просто выродки. А вообще-то мы не такие. Я знаю, что меня смотрит очень много мусульман. И я хотел бы, чтобы мусульмане меня поняли правильно. Ребята, хватит говорить, что ничего не происходит. Хватит говорить, что это выродки с лишней хромосомой. Но почему тогда все они творят то, что они творят, выкрикивая одну и ту же фразу? Как по-вашему? Можно говорить, давайте вместе будем с этим бороться. Не, мы вместе не сможем с этим бороться. Потому что когда мой человек в Брюсселе пытался зайти в район Маленбек, он попал во враждебную среду. Он попал в среду, где на него смотрели как на белую ворону, мол, что ты здесь делаешь? Что ты, европеец, здесь у нас, в нашем Маленбеке, делаешь? Никто, ни один из вот этих вот правильных, хороших, не выдал вон того неправильного, нехорошего, с лишней хромосомой. Нет, его покрывали. Я уверен, что окружение знало прекрасно о том, что вон там вот готовится теракт, вон там готовится теракт, что вот эти вот хотят убить 100 человек во Франции, что вот эти хотят убить 100 человек во Франции. Но никто не сдавал. Все молчали. Круговая порука. Потому что вот этот, хоть он и убийца, но он наш. Сегодня по моей шкале первое место нелепости занимает мэр Лондона Садик Хан. Вот он принимает участие в женском марше против Трампа. Трамп ему не понравился своими мигрантскими законами, антимигрантскими. Вот он, с женщинами. Я Садик Хан, я с вами, против Трампа. Потому что Трамп – это огромное зло. Мэр Лондона назвал указ Трампа о мигрантах бесчеловечным. Это Трамп, это наша основная задача. Мы должны сбросить Трампа. Я с вами, с женщинами. Не пускать Трампа в Британию. Не пускать. Мигрантов пускать. А Трампа не пускать. Пошел он, этот Трамп. Мэр Лондона даже надеялся, что Трамп и не станет даже президентом. Мэр Лондона собирал вот людей для того, чтобы... смотрите. Махмуд Ибн Хасан Махсур какой-нибудь. Я приехал к вам в Лондон, привез немножко земли со своей родины. На родине оставаться не хочу. А вот я, Садик Хан, я вам расскажу, что самое главное зло – это Трамп. А вот он приглашает уже Трампа в Лондон. Сзади, видите, стоят типичные лондонки. Вот здесь вот он, кстати, рассказывает, что не может Трамп заставить меня замолчать. Сегодня эта собака, сегодня он может рассказать, что главная угроза – это Дональд Трамп. И Дональд Трамп, такой плохой-плохой, запрещает бесконтрольный переезд мигрантов в свою страну. Плохой какой. А потом, знаете, что будет? Я знаю, что будет потом. Потом пройдет демонстрация из выживших из ума толстожопых домохозяек, которые будут идти, обнявшись со своими подругами. Подруги будут закутаны, и будет даже непонятно, подруга это идет или друг. И они все вместе, взявшись за руки, скажут: мы против терроризма. Мелки подвезут из Брюсселя, порисуют и забудут до следующего теракта. Как это всегда и бывало. На втором месте по рейтингу упоротости и нелепости стоит Максим Бурбак. Максим Бурбак – это уже украинский наш политик. И украинский политик, он является не просто политик какой-то там, он является главой депутатской фракции Народного фронта. Що він сказав? Знаєте, що робить Росія третій рік поспіль в Україні? Вона всілякими фейками розколює наше суспільство. Коли ми повинні бути єдиними, по будь-якому приводу вони розколюють. Фейками ото розколюють вони. И все, что нам не нравится, это все фейки. А сейчас я еще один фейк подброшу. Фейк про Максима Бурбака, который сказал, который сравнил Украину с нацистской Германией. Далі пішли емоції.
Мені б хотілося, як би відносно, коли б у нацистську Германію хтось приїхав виступати з Америки чи Англії. Як це сприймалося тоді? Ну, здесь, Максим Юрьевич, буквально еще один. Журналисточка, она блондинка от природы, кстати, вот это, по-моему, мне кажется. Она не ухватилась за его слова. Итак, Максим Бурбак, перевожу для непонятливых, сравнил Украину с нацистской Германией. А Россию, которая прислала Самойлову, ну теперь уже Самойлова никуда не едет, с американцами, которые прислали свой американский оркестр. Ну реально, как бы это выглядело, если бы в нацистскую Германию приехал оркестр из Штатов. А вот я, допустим, представляю, если бы во Штаты приехал оркестр из Германии, который аполитичен. Ну, вот я себе представляю. Вполне. Потому что нацистская Германия и свободный мир – это суть две разные вещи. Но Максим Бурбак сказал то, что он сказал. Мені б хотілося, як би відносно, коли б у нацистську Германію хтось приїхав виступати з Америки чи Англії. Як це сприймалося тоді? Он настолько тупой, что его тупость сочится из каждого его вздоха. Что его тупость вытекает из его оплывших глазок. Что его тупость выплескивается из его ушей и брызгает на журналистов. Но журналисты не отличают тупость от собственного одеколона. Все, что вам не нравится, это фейк. Вот еще одна. Янина Соколовская, завсегдатай российских эфиров, на мне злые, плохие языки говорили, что наших экспертов туда приводят не просто так, но и глупо было бы. Человек не летит за свои деньги, не теряет кучу времени для того, чтобы засветиться в российском эфире. Пиар, ну а что ему с пиара с этого, если деньги не платят? Так вот, деньги платят. За участие в эфирах платят деньги. За приезд на эфир платят деньги. Небольшие, но вот этим вот хватает. Итак, Янина Соколовская. Ей говорят про убийство в Авдеевке. На прошлой неделе в Авдеевке был забит до смерти мирный житель, не пророссийский. Был забит воинами света, потому что каким-то образом он им не понравился. Ограбили и убили человека. Запугивание. Владимир... Какая фамилия? И это уже через несколько дней после того, как я опубликовал информацию об этом. Детально разжевал. И уже после того, как власть тихонечко, так, чтобы не особо напрягать суспильство, сообщила о том, что задержаны военнослужащие. Еремин его звали. Нет. О, Соколовская делает замечание. Он был пророссийский. Она не знает, о ком речь. Она не слышала об этом инциденте. Она не интересовалась этим, но она делает замечание. Он был пророссийским. Он не был пророссийским, он был проукраинским как раз. Говорю, что он не... Извините, он не пророссийский. Не пророссийский. Тише, пожалуйста. Он лояльно относился к Украине. Но даже... А что, Бондаренко неправильно сказал? А если пророссийский, его можно было убивать? Даже его просто забили солдаты вооруженных сил Украины. Украина вооруженных... А она вообще в курсе, кто стоит в Авдеевке? Она предположила, что солдаты вооруженных сил какой-то другой страны находятся в Авдеевке. Какой? Конечно. Ну а кто ж там? Не сепаратисты же на После этой публикации территории. это пытались замолчать. После публикации уже полиция признала. Что я слышу? Фейки? Она фейком это назвала? Она эту информацию назвала фейком? Украинские военные только являются вурдалаками, а с другой стороны ни одного преступления нет. Эта война будет продолжаться до тех пор, пока мы не будем говорить правду о том, что преступление происходит на войне с обеих сторон. Я выдохнул и думал даже выключать это все. Пропагандизм этот, знаете, потому что, правильно она говорит. Нехорошо замалчивать с одной стороны и рассказывать про другую сторону, да. Енина, ваш тезис совершенно правомерен, когда вы говорите о жертвах с разных сторон. Руслан приводит пример, когда на стороне контролируемой Украиной украинские военные убивают украинского гражданина. Вот фейк. Это фейк. Об этом говорит журналистка, по-моему, она даже главный редактор чего-то. Через несколько дней после того, как официально была обнародована информация, что по подозрению в совершении этого тяжкого преступления задержан боец ВСУ. А не пример. Чем документирован этот пример? Извините. Документ. Все, я понял. И он сейчас такой, материалы уголовного дела. Хлоп, причем оригиналы, потому что копии фейк. Нина, залезь в интернет, посмотри, уже ваша полиция фашистская уже это признала. Да, интернет является самым А у меня источником данные от его родственников. Да. Если интернет для нее не является средством для получения информации, то откуда же она ее
получает. Ей вестовые приносят отпечатанное что-то на бумажке, а лучше написанное от руки, чтобы она узнала почерк, чтобы это не был фейк. Или о чем она говорит? И не боится ли она говорить вот так вот публично и открыто, когда дело касается убийства? Казалось бы, а давайте-ка я погуглю, да, достану свой телефончик и погуглю хотя бы, для того, чтобы быть в курсе. Нет, фейк, фейк. Янина не занимает никакое место в моем хит-параде, потому что фигура не очень значимая. Но мне кажется, что некоторые на российских эфирах перегибают палку, пытаясь казаться такими заукраинскими, и при этом получая бабло из рук самого агрессивного агрессора. Ой, хотя не буду вам портить ваш гешефт, потому что в прошлый раз Карасев расстроился. Янина, не расстраивайся. Вот такие вот мысли на ночь глядя. Пошел я спать.